Ну и жара. Эй, поторопитесь! Баба Маня, сядь в машину, у меня здесь кондиционер. Ой, от ваших кондиционеров только сопли. Я лучше косточки разомну. А это что за фрукт? Здрасте. Добро пожаловать в пробку. Но я опаздываю на работу. У меня важное совещание. Здесь все опаздывают, расслабься. Ну уж нет, пропустите. Эй, что за наглость? Я осторожно, никого не задену. Еще немного. Эй, зачем вы его пропускаете? Потому что я опаздываю. Со мной этот номер не пройдет. О, ой. Упс, это не я. Барби, что ты наделала? Вы меня сбили. Это не мы. Это вот он. Я все видел. Вы все придумываете. Как вам не стыдно? Вот, видите? Видите? Это царапина. Ты поцарапал мою машину? Все, я вызываю полицию. Давайте не будем торопиться. Здравствуйте, у нас авария. Приезжайте, пожалуйста. Это еще нужно доказать. Не волнуйтесь, бабуля, здесь полно камер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух. Что это с тобой? В туалет хочешь? С утра не успел позавтракать. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот она что. Барби, у меня есть идея. Ой, баба Маня, делай, что хочешь, а я спать. Борщ будешь? Ха, очень смешно. Где же его взять в пробке? Ого! Вы что, волшебница? Ха-ха, Баба Яга. Держи ложку. Как вкусно. Ешь, ешь. Ничего вкуснее не пробовал. Еще ложечку. Объедение. Ням-ням-ням. Смотри-ка, все съел. Класс! Большое спасибо! Пустяки. Где же эта полиция? Слушай, у меня же еще и пирожки есть. Сама пекла. О, пирожки? А с чем? С картошкой и с капустой. Вот это да! Мои любимые! Фух. Минуточку. Вот, держи. Еще теплые и ароматные. Час назад испекла. Попробуй. А можно еще? Да бери сколько хочешь.
А компот будешь из деревенской смородины? Конечно. Вот. Ну, бабуля, накормила, напоила. Спасибо тебе. Да пустяки, приходи в гости и еще угощу. Обязательно. Ой, я же на совещание опаздываю. Секунду. До встречи, баба Маня. У-ху. Ага, пока. Ой, нет, полиция. Здравствуйте. Кто меня вызывал? Где авария? Понимаете, тут такое дело. Какая авария, внучок? В пробке стоим. Ты что-то напутал. Действительно. Хорошей дороги. Не поняла. А где же мотоцикл? Успокойся. Баба Маня решила все проблемы. Какая ты молодец. Может, перекусим? Где твои пирожки? Давай лучше в ресторан съездим. Пока-пока.